Здравствуйте, дорогие рукодельницы, гости и подписчики моего канала. На осень я вам предлагаю связать вот такой красивый аксессуар, шарф с интересным украшением, узором из 3 листиков. Этот шарф я увидела в Pinterest. Очень интересно, оригинально и изящно смотрится. Шарф имеет удобные завязки. Внизу красиво оформлен, но само основное полотно выполнено обычной лицевой гладью. Шарф получился очень длинный, он хорошо драпируется и красиво выглядит. Для вязания этого шарфа я использовала пряжу Alize Superlana Maxi. Здесь моточек 100 грамм, в нем 100 метров. И использовала спицы толстые номер 8. На данный шарф у меня ушло 2 мотка пряжи. Шарф получается длиной 160 сантиметров. Начало вязания шарфа идет с 2 концов. Вначале вывязывается длинный шнурок для завязки. И далее переходим к вязанию ажурного узора трилистника. И после узора уже продолжаем выполнять обычную лицевую гладь на ширину шарфа. Я провязывала целый моток с одной стороны и со второй стороны тоже начинала вязание с нового мотка. И затем шарф в центре соединяется незаметным швом, петля в петлю, поэтому место соединения практически незаметно. Дорогие друзья, приглашаю вас на вязание этого шарфа. Если вам понравилась модель, не забудьте поставить лайк и подписывайтесь на мой канал. Будем вязать еще много красивых вещей. Начинаю вязать шнурок, и для этого на спицы набираю всего 4 петли. 3 и 4 петля. Далее необходимо эти петли переместить. Если вы используете чулочные или круговые спицы, как я, можно переместить их на другую спицу, чтобы начать вязание с первой набранной петли. Можно просто переснять спицы с правую на левую. И начинаем вязать первый ряд шнурка вот с первой набранной петли. То есть мы от последней петли рабочую нить протягиваем к первой и провязываем лицевые петли, начиная с первой, первую, вторую, третью и 4 петлю. Мне гораздо быстрее и удобнее петли переснимать. То есть я 4 петли перекидываю назад с правой на левую спицу и вновь начинаю с первой петли вязать второй ряд шнурка, 4 лицевые петли. И так далее повторяю одни и те же действия. Перекидываю петли с правой на левую спицу и начиная с первой провязываю их лицевыми. Так продолжаю вязать, пока шнурок не достигнет нужной длины. Так, следующий ряд провязываю с первой 4 лицевые петли. Немножко можно потянуть за кончик шнура, и потом он будет принимать круглую форму. Я провязала шнурок на длину 30 сантиметров, чтобы сделать небольшую завязку. Так я прикинула. Если хотите, можете вязать шнурок длиннее. Итак, первый ряд провязав последний ряд шнурка, далее мы поворачиваем работу, как обычно не делали при вязании шнурка, и начинаем с первой петли по изнаночной стороне вязать 4 изнаночные петли. Первая, вторая, третья и 4 петля.
Далее вновь поворачиваем вязание, второй лицевой ряд. Первую петлю снимаем, и здесь необходимо из каждой петли сделать прибавку. Поднимаем петлю предыдущего ряда и провязываем ее лицевой. Вторую петлю провязываем лицевой, поднимаем левой спицей петельку ниже провязанной и провязываем ее лицевой. Повторяем. Третья петля, поднимаем петельку ниже провязанной и провязываем еще одну лицевую. И то же самое, четвертая петля, тоже здесь поднимаем петельку ниже, подхватываем левой спицей и провязываем ее лицевой. Далее у нас получилось 8 петель. Поворачиваем вязание. Начинаем вязать изнаночный ряд. Первую петлю снимаем и следующие провязываем все изнаночные. Это получается третий ряд. Поворачиваем вновь на лицевую сторону, начинаем вязать четвертый ряд и начинаем формировать листики. Первая петля кромочная снимается, вторая провязывается лицевой, делаем накид, далее 2 лицевых, вновь накид, 2 лицевых, накид и еще 2 лицевых. То есть в четвертом ряду мы провязали 8 петель и через 2 петли сделали, получается, всего 3 накида. Поворачиваем вязание, пятый ряд. Первая петля кромочная снимается, нить впереди, чтобы образовывалась петельная кромка. Далее вяжем по рисунку. Идет изнаночная петля и далее идет накид. Из накида необходимо провязать 2 петли, то есть сделать 2 прибавки. Провязываем сначала накид изнаночной, не сбрасывая накид со спицы. Переводим рабочую нить за спицу и провязываем накид лицевой. Далее 2 изнаночных. И вновь накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу и провязываем накид еще лицевой. 2 изнаночных и вновь накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу и провязываем лицевой. И 2 изнаночных. Закончен пятый ряд. Поворачиваем вязание, шестой ряд. Первая петля кромочная снимается. Здесь по лицевой стороне мы снимаем кромочную нить, за вязанием остается. Далее по рисунку идет лицевая. Здесь провязываем тоже еще одну лицевую, прибавленную петлю из накида. Делаем новый накид. И после накида провязываем 4 лицевых. 1, 2, 3, 4. Получается до центра центрального листика. Вновь делаем накид. Вновь провязываем 4 лицевых. Новый накид. И провязываем, здесь остается 3 лицевых. Закончив ряд, поворачиваем вязание на изнанку. Начинаю вязать седьмой ряд. Седьмой ряд вяжем по изнанке. Первая петля кромочная снимаем, не провязывая, нить впереди вязания. Далее смотрим по рисунку. Провязываем 2 изнаночные до накида. Накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу
и провязываем еще раз накид лицевой. Далее идет 4 изнаночные и вновь накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу и еще раз накид провязываем лицевой. 4 изнаночные. Довязав до накида, накид провязываем изнаночной, переводим нить за спицу и провязываем накид лицевой. И остается до конца ряда 3 изнаночные. Поворачиваем вязание и переходим к выполнению 8 ряда. 8 ряд, первая кромочная. Начинаю вязать 8 ряд. Здесь идет первая кромочная, снимаем ее не провязывая. Далее провязываем 1, 2, 3 лицевых, как раз до места, где сделаны были накиды в предыдущих рядах. Делаем новый накид. Далее провязываем лицевые петли. Здесь уже будет 6 лицевых петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И вновь делаем накид. Это центр второго центрального листика. Еще раз 6 лицевых. Третий накид. И до конца ряда 4 лицевых. Поворачиваем работу. 9 ряд по изнанке. Провязываем первая кромочная. Далее по рисунку изнаночные петли до накида. 3 изнаночных. Накид провязываем изнаночной. Переводим рабочую нить за спицу. И еще раз накид лицевой. Затем провязываем 6 изнаночных. До следующего накида. И вновь накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить, еще раз накид лицевой, 6 лицевых по ряду. И третий накид провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу, накид лицевой, и остается 4 изнаночных. Начинаю вязать 10 ряд, и в 10 ряду начинаем формировать вершины листиков. Первая петля кромочная. Далее следующие 2 лицевых петли необходимо провязать вместе, но вначале необходимо переснять петлю, поменяв местами стеночки. Затем вводим спицу в центр 2 петель и провязываем их за вторые стеночки. Получается у нас убавление идет влево, то есть 2 лицевые влево. Далее провязываю еще 2 лицевых. Делаем новый накид. После идет 2 лицевых. И делаем убавление, но уже в другую сторону. 2 лицевых провязываем с наклоном вправо. Для этого просто заводим за 2 петли спицу и провязываем их 1 лицевой. И петельки наклоняются вправо. Далее делаем накид между листиками. И вновь делаем убавление 2 лицевых влево. Меняем местами стенки петельки и провязываем 2 петли вместе за вторые стеночки. Далее 2 лицевых, накид, 2 лицевых, 2 петли с наклоном вправо. Накид. Меняем местами стенки петли и провязываем 2 петли 1 лицевой за вторые стеночки, 2 петли с наклоном влево, 2 лицевых, накид, 2 лицевых, 2
2 петли с наклоном вправо. И последняя петля тоже провязываю ее лицевой. Закончив 10 ряд, поворачиваю вязание и по изнанке провязываем петли по рисунку. Первая петля кромочная, далее вяжем изнаночные петли до накида. Этот накид по центру листика провязываем его двумя петлями изнаночной, переводим рабочую нить за спицу и провязываем накид лицевой. Далее идет 3 изнаночные и второй накид, это накид между листиками, провязываем одной изнаночной. Вновь 3 изнаночные. И здесь идет центральный накид, который идет по центру второго листика. Провязываем его изнаночной и лицевой. Вновь 3 изнаночные. Следующий накид между листиками провязываем одной изнаночной. Далее 3 изнаночные. И накид между листиками провязываем изнаночной, переводим рабочую нить за спицу, лицевой, и остаются изнаночные петли. Довязываем до конца ряд 4 изнаночные петли. Начинаю вязать 12 ряд по лицевой стороне. И здесь первая идет кромочная, снимаем не провязывая. Далее 2 петли вместе с наклоном влево. Меняю петельку местами стеночки и провязываю 2 петельки за вторые стеночки одной лицевой. Далее 2 лицевых. Делаем новый накид, должно быть 5 дырочек. 1, 2, 3, 4. И новый накид будет 5-я дырочка. Провязываем после накида 2 лицевых. И следующие 2 петли вместе с наклоном вправо. Далее делаем накид, лицевая, накид и следующая сторона листика. Меняем петлю местами стеночки, провязываем 2 петли вместе за вторые стеночки. 2 лицевых, накид, 2 лицевых, 2 петли с наклоном вправо. Далее накид, лицевая, накид, 2 петли вместе с наклоном влево, 2 лицевых, накид, 2 лицевых, 2 петли с наклоном вправо. И последняя петля, тоже провяжу ее и лицевой. Поворачиваю вязание и 13 изнаночный ряд. Здесь вяжем тоже по рисунку петель. Первая кромочная снимаем не провязывая нить впереди. Далее по рисунку вяжем изнаночные 3 изнаночные до накида. Накид этот провязываем, первый накид по центру листика провязываем изнаночной и лицевой. После провязываем 3 изнаночных до следующего накида, который идет между листиками. Этот накид мы провязываем одной изнаночной. Далее идет изнаночная. Следующий накид тоже одной изнаночной. Далее 3 изнаночные идут. И идет накид тоже в центре листика. Его провязываем изнаночной и лицевой. После провязываем 3 изнаночных.
Далее накид между листиками 1 изнаночной, следующая изнаночная, накид 1 изнаночной и следующий листик 3 изнаночных, накид по центру листика, изнаночная и лицевая, и остается 4 изнаночных. Начинаю вязать 14 ряд и в 14 ряду уже оформляю вершины листиков. Далее первая петля кромочная, следующие 2 петли провязываем вместе с наклоном влево лицевой, меняю местами стенки петельки, провязываю вместе 2 петли за вторые стеночки. Далее здесь провязываю 1, 2, 3, 4 лицевых. То есть здесь мы уже накид не делаем в центре листика. Следующие 2 петли 1 лицевой с наклоном вправо. Далее делаю накид. Далее идет 3 петли, и их необходимо провязать вместе так, чтобы центральная петля оказалась сверху. И для этого вначале переснимаю 2 петли так, чтобы центральная оказалась на первом месте, и провязываю 3 петли вместе 1 лицевой. После убавления накид. Далее 2 петли вместе с наклоном влево, 4 лицевых, 2 петли вместе с наклоном вправо, накид, вновь 3 петли вместе так, чтобы центральная петля была сверху, то есть она оставалась по центру. Меняю местами 2 петли и провязываю вместе 1 лицевой, 3 петли. Делаю накид, далее 2 лицевые с наклоном влево, 4 лицевых и 2 петли вместе с наклоном вправо. Последняя кромочная петля, ее тоже провяжу лицевой. Поворачиваю вязание. И следующий 15 ряд. Первая кромочная. Далее провязываю по рисунку изнаночные. Здесь уже накиды идут только между листиками, и их мы тоже провязываем только 1 изнаночной. То есть провязали петли листика изнаночной, далее изнаночная, накид, следующая петля изнаночная, изнаночная, следующий накид изнаночный. Ну, в общем, все петли и все накиды здесь мы провязываем изнаночными. Перехожу к вязанию 16 ряда. 16 ряд идет по лицевой стороне. Первая петля кромочная, снимаем ее, не провязывая нить за вязанием. Далее следующие 2 петли вместе с наклоном влево. Далее 2 лицевых и 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Далее накид, лицевая, накид, лицевая, накид, лицевая, накид. Вот обратите внимание, мы сделали между листиками 1, 2, 3, 4 накида, и между ними лицевые петли.
Далее переходим к вывязыванию вершины второго листика. В начале 2 петли с наклоном влево, 2 лицевых, 2 петли вместе с наклоном вправо. Далее после второго листика тоже делаем накид, лицевая, накид, лицевая, накид, лицевая и накид. Третий листик, 2 петли вместе с наклоном влево, 2 лицевых, 2 петли вместе с наклоном вправо. И последняя кромочная петля тоже провяжу лицевой. Поворачиваю вязание наизнанку и следующий изнаночный ряд вяжем. Первая кромочная снимаем. Далее вяжем все петли и все накиды изнаночные. Провязали петли листика и далее накид, изнаночная 1, следующая изнаночная. И так провязываем до конца ряда все изнаночные. Начинаю вязать 18 ряд. Это лицевая сторона. Почти уже закончили узор листиков. И в 18 ряду начинаем вязать так. Первая кромочная. Далее 2 петли вместе с наклоном влево, 1 лицевой. И следующие 2 петли сразу вместе с наклоном вправо. Здесь между листочками делаем накид. Далее провязываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицевых. То есть здесь мы уже накиды не делаем. Перед листиком только накид. 2 петли вместе с наклоном влево. Далее 2 петли вместе с наклоном вправо. После листика накид. 7 лицевых. 5, 6, 7. Перед листиком накид. Здесь 2 петли вместе с наклоном влево, 2 петли вместе с наклоном вправо и последняя тоже лицевая. Поворачиваем вязание. Следующий ряд изнаночный вяжем все петли и все накиды изнаночными. Первая петля снимается и далее начинаем вязать все петли и все накиды изнаночными. Начинаю вязать 20 ряд, и это по сути заключительный ряд узора листиков. Сейчас к 20 ряду у меня на спицах 26 петель, но добавится еще 2 петли, и далее уже полная ширина шарфа будет вязаться на 28 петель. Первая кромочная. И далее завершаем вязание первого листика, провязывая 2 петли вместе с наклоном вправо. Делаем накид. Далее провязываем лицевые петли до следующего центрального листика. Перед вершиной следующего листика делаем накид, провязываем 2 петли с наклоном тоже вправо. Накид, и далее идут лицевые петли до следующего листика. По-моему, 9 лицевых петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И накид. И вершину последнего листика оформляем как 2 петли вместе с наклоном влево. Последняя петля лицевая. Поворачиваем вязание. 21 ряд. Провязываем все петли и накиды изнаночными. Дорогие друзья, узор из 3 листиков в начале вязания шарфа закончен.
И далее переходим на вязку обычной лицевой глади и вяжем шарф на желаемую длину, но здесь мы вяжем до середины. Здесь я ошиблась, и в 20 ряду количество петель увеличилось до 27, и на 27 петлях мы продолжаем вязать шарф. Первая петля кромочная, и далее по лицевой стороне все петли лицевые, по изнаночной стороне все петли изнаночные. Итак, продолжаем вязать. Я связала 2 детали шарфа, начинала вязать шарф от шнурка, далее выполняла узор трилистника и провязала лицевой гладью на необходимую длину. На самом деле я каждую половину начинала с нового мотка, провязала шнурок, узор и вязала лицевую гладь, пока у меня не закончится один моток 100 грамм. Я уже отпарила узор, чтобы он принял красивую форму, и мне осталось только сшить шарф по центру незаметным швом петля в петлю. Дорогие рукодельницы, начинаю выполнять шов петля в петлю. Этот шов часто используется в вязании, так как он имитирует ряд, провязанный спицами, и получается, что этот шов практически незаметный. Выполнять шов буду с помощью пластиковой иглы с очень большим ушком, и в это ушко проходит даже такая толстая нить. Здесь после последнего ряда у меня остался один длинный отрезок нити, я оставила, и с помощью него выполняю шов. И смотрите, как выполняем шов. Вначале внизу делаем стежок, вкалываем в центр последней петли за вторую стеночку и в центр следующей петли со спицы с изнанки на лицевую сторону за первую стеночку выводим иглу и делаем внизу стежок. Далее сверху шов делаем так: вкалываем в центр последней петли за вторую стеночку с лицевой на изнанку выводим иглу и в центр следующей с изнанки на лицевую со спицы сбрасываем эту петлю и делаем стежок. Сильно нить не затягиваем, смотрим, чтобы здесь вот эти стежки получились такие же, как петли по величине. И повторяем в центр последней петли внизу с лицевой на изнанки и с изнанки на лицевую в центр следующей петли за первую стеночку. Делаем стежок, сбрасываем петлю. И то же самое сверху. В центр последней петли с лицевой на изнанку выводим иглу и в центр следующей петли с изнанки на лицевую за первую стеночку. И делаем стежок. И получается у нас шов как провязанный спицами ряд лицевых петель.